Привет, котятки, с вами Азат. И сегодня я буду открывать кейсы. Они простые, а золотые. Короче, буду выпивать. Так. Выбью, пожалуй, Глок Градиент. Извините. Контент хороший. А за что? Ну, я только что встал. Можно я это запипкаю? Извините. Кажется, смотри. Сейчас я выбью. Будет две части, поняли? Ладно, пока что попробую выбить. Я не знаю, что там. Кровавый тигр. И смотрите. Я нажимаю на АВП, и нам выпадает что-то крутое. Думаю. Вы видели? Вы видели? Ладно. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Пока-пока. Сука.